на вершине холма никогда не бывает так голоден, как волк, который взбирается на холм. Идти одному – это нелегко. Но если ты продолжаешь идти, остаешься верен себе, в конце концов это воздастся. Самая трудная прогулка, которую ты можешь совершить, это прогулка, которую ты совершишь в одиночку. Но именно эта прогулка сделает тебя сильнее. Именно этот путь укрепит твой характер больше всего. Все твои сражения в одиночку. Для всех ты идешь против структуры, шагая против тех, кто в тебя не верит. Оставайся сильным. Продолжай. Оставайся сильным. Продолжай. Этот путь будет сложным. Но самый сложный путь приводит к большим изменениям. Самые трудные подъемы всегда приводят к лучшим видам. И если ты покажешь, из чего ты сделан, нужные люди начнут появляться в твоей жизни. Ты не навсегда останешься одиноким волком. У тебя есть качества, которые немногие могут увидеть, потому что большинство ими не обладает. У тебя есть сила, которую только немногие могут понять, потому что большинство не квалифицировано. Так что не сдавайся. Не убивай свои стремления, чтобы быть как все. Ты был рожден, чтобы выделяться. Ты был рожден, чтобы вести за собой стаю. Говорят, волк на холме никогда не бывает так голоден, как волк, взбирающийся на холм. Всегда будь тем волком, который взбирается на холм. Всегда будь голоден к большему. Всегда будь голоден к своему росту. Питай свой ум и поднимайся на самый высокий уровень, на который только способен. Никогда не оглядывайся назад. Всегда смотри вперед. На следующий пир. Праздник успеха, что бы ты ни делал. Не имеет значения, если тебе придется какое-то время идти в одиночестве. Гораздо лучше идти в одиночку в правильном направлении, чем следовать за стадом, идущим в неправильном направлении. Оставайся сильным. Будь другим. Твое будущее в твоих руках. Отправляйся туда и поохоться за ним.